Приступаем к покрасочке. Красить буду в 3 цвета. Сегодня хорошо на улице, тепло. И ветер потише, самое главное. Ну что ты, помощница? Помогаешь? А? Помогаешь? Дать тебе кисточку? Кататься будешь потом? А? Конфетка? Конфетулька? Ну что ты улеглась?
конфетка. Так, ну вот, прошел модернизацию. Все, у нас тут теперь свет появился, фара. Все, сейчас устанавливать, пробовать. Так, вот, тут я пенечек копал. Вот такой будет на нем стоять. Так, ну вот как-то так, наверное. Сейчас под колеса подкопаю. Здесь подкопаю, чтобы он вот на этом стал. И к пеньку его саморезами, наверное, пристрелю. Получится так. Вот я так думаю. Опять корневирус. Корневирус. Копаю и думаю, будет готово. Так, последние штрихи, короче. Делаем по технологии. Обязательно. Ну, в общем, вот так.
ребяткам площадочка. Так. Ну, в общем, смотрите. Всё закончено. Вот, если кому-то интересно, размер. Если по колесам 145. Вот это получилось. Так, она у меня получилась 90. Ну и высота вот от земли 45. Вот от земли 45. Вот между колес 35. Все. Здесь высота тоже 35. 35. В общем, все. В общем, друзья, вот так. Ребяткам моим отдыхать. Ждем теперь в гости. Все, всем пока.